Среди московской суеты и дорожного шума есть такой прекрасный вид отдыха, как речная прогулка на теплоходе по Москва-реке. Движение по водной глади позволяет побыть наедине с Москвой и окунуться в ее прошлое. С незапамятных времен эти берега были заселены славянскими племенами. В 1156 году князем Игорем Долгоруким на высоком Боровицком холме по названию реки был заложен город Москва. Самое древнее описание Москвы-реки имеется в рукописной книге «Большому чертежу», составленной по указанию царя всея Руси Ивана Грозного. Она начинается словами: «В начале книги сия написан царствующий град Москва на реке Москве, на левом берегу». Водная улица столицы была важнейшей транспортной магистралью. По Москве-реке лежал путь в Новгород и Смоленск, на Волгу и на Дон. По реке сплавляли лес, в ней ловили наши предки рыбу и брали из нее воду. Река с ее излучинами, разливами, затонами, островками всегда была очень живописной во все времена. Такой она остается и сегодня, и красота ее вызывает восторг и гордость за прекрасный город.